Вирус сетевой район поразил, доктор Петухов всех заразил. В изоляторе Виктор, в изоляторе Сережа, в форточке два диктора веселятся лежа. А Виктор храпит, Сережа не спит. Повросим нельзя, коронавирус бдит. Закрыли Евгения, закрыли Александра. В ночь больше не пойдут, ночники им что-то оторвут. А Виктор храпит, Сережа не спит. Повросим нельзя, под угрозой общепит. Ахудин Руслан, здоровый пацан, закрыли его одного без никого. А Виктор храпит, Сережа не спит. Повросим нельзя, койко-место дефицит. Но есть еще места свободные. Все будем мы, да, но не голодные. А Виктор храпит, Сережа не спит. Повросим нельзя, Сережа как выйдет Петухову отомстит.